Так, перший приход, да? А ось земля розрита. Та вон земля осколки, їба, тут трави завалило. Немс. Тихо. Та ну да. Єбано тут роз'їбало все. Нормально поприлітало. Ебать, диви. Що, в'їбало біля машини? А? Колесо пизда. Давайте ходить хоч якось. А что ты спрятался, бля? Куда? И два колеса, пизда нахуй. Давайте відходить. Пошли в зеленый. Два колеса. 3 походу. Пошли в зеленку, бля. Куда дальше? Там туда, бля, переходим. Прямо давай перебігаємо, переходимо. Кидай лопату тут, Вадос. Бігай! Ось здання якесь. Тихо, розслабся, не психуй, не панікуй. Вадос. Як нам вийде? Два колеса. Виходить, просто виходить. А що? Осколки, блядь. На, просто виходить подальше отсюда. У нас вибору нема. Ну зараз ми будемо ждати довго. Пересовали. Прямо или
Они могут работать по нам. Пошли дальше. Стой, обходь справа. Леха, продавлюй. Двигай, двигай, двигай. Тихо. Дальше здание пробуем зайти. Давай здание пробуем. А? Снято. Наверное, кофта, блядь, останется тут, або вона, блядь, мешает. Дорогу не знаю, можна виходити пробувати. Мы уже до дороги доводить машину. А? Мы уже до дороги доводить машину. Не варіант, хуй хто становиться. Надо карманы проверить, блядь. Пробовать через заборы в здание. В здании. А? По зданию уебать может. Может. В здании больше шансов. Давай пытаться Тихо. до дороги. Не, А? дорогу кроют. Логически подумай, если возле дороги машину нашу уебали. Я бы нашел бы нычку, чтобы до вечера пересидеть. Пошли шукать. Какое-то, блядь, углубление. Сейчас.
Ну, вот так, на пролом. Двигай, двигай, двигай. По-любому это цех, тут есть подвалы. Тут дохуя металлоломка. Тихо, внутрь. Тут стенка закроет. Сейчас, стой. Давай. Вот туда поздравь. Я птичку уже. Я? Хуй с ней. А ну хуя. Так только ладно. Не-не-не. Вообще нам надо влево уходить. Туда доебашь? А? У нас выход через левую сторону. Там? Влево? Да. Бачиш, біля машини. Крепись, крепись. Подвал. Хочешь поржать? Я все время нагрудная камера записываю. Тихо, сейчас еще один приход и ищем в какую сторону. Только здесь. Крови боишься? Контузия. Уже болят пизда, сука. На 4 контузии мне хуёво. Фу, ебать, я не могу. Можешь, можешь. Сосредоточься, думай логически. Все нормально будет. Держимся. Нормально. Ага, блин, это ухо, блин. Я тоже там проверял. Вот сейчас, если мы влево туда съебемся на трассу, там мы можем словить машину до Николаевки. Готов? Сейчас, подожди, не голова, блин. Хуёво. Я не могу. Можешь. Скинь сумку. Хуёвый, блин. Там телефон. Телефон в карман. Тебе лучше ее тут закинуть, Ой, через время ебать. вернуться. Соберись. Соберись. Жека. Собирайся, Уманский. Блядь. Сейчас ждем, подожди. Собирайся, Женек. Думай. О, ебать. Так, ты ж механ, да? Хорошо. Что, вдруг что сказал, что ебать, мы с Женьком нахуй сюда уебывали. Вдвоем. Більше Леха, сука, отстав. Така мені хуйово. Збили? Не, она не сработала. Готовый? Давай, соберись, пожалуйста. Кассета. Раз, Влево, влево, влево. два. Пошли. Сюда, сюда. Тут деревья в помощь. Тут тоже були прильоти. Опа, иди сюда. Я не можу отсидеться. В дом був приход. О, сука, дай. Давай, біжи сюда. Это пизда.
Нормально все будет. Не снимай. Тоже тяжко.